Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма Народна Армія. Користуючись нагодою, вітаю захисників вітчизни зі святом. Відтепер, 14 жовтня, у День українського козацтва та невелике свято Покрови в Україні офіційно визначатимуть День захисника вітчизни. Про тих, хто зі зброєю в руках боронить свою землю, ми будемо говорити у програмі. Гостем нашей студии є глава организации Дніпровська варта» Анатолий Миколаевич Пилипенко. Доброго дня Вам. Добрый день. Анатолий Миколаевич, расскажите про Вашу организацию. Как як Вы, какой шлях Вы прошли? А, наша организация а, на сегодняшний день а, а, насчитывает порядка 40-50 человек. Ну, вот. Изначально формирование организации состояло из трех человек. А, После того, как вернулись мы с Майдана и прошли длинный путь, будем говорить так, становления в революционных этих всех событиях, вот, происходящих у нас в Украине, мы решили, что необходимо приобрести определенный законный статус в нашей работе. Поэтому воины афганцы которыми мы являемся, вот, я в том числе, объединились и создали организацию Днепровска-Варта. Вот. Цель создания этой организации, естественно, была изначально для того, чтобы мы могли работать, осуществлять свою работу, принимать участие в жизни города и страны. Значит, мы организовывали автомайданы, которые проходили, тот же автомайдан, автопробег, который был на Чангар, о котором уже там описывалось, когда была аннексия Крыма. То есть мы поддерживали наших военных в, этом, в этот сложный период. Вот. Второй автопробег у нас был создан в поддержку пленных, которых в то время в этой оккупированной территории Крыма Були там задержані некоторые наші То Тобто ми виступали, виїжджали на території України, по городам об'їжджали і виїжджали на Чингар, Высказывали своє мнение в лозунгів, блокування дороги, щоб відпустили наших задержаних На Наразі ваша організація веде волонтерську роботу, яку? Э Мы, естественно, столкнулись с проблемой, сами побывав на передовой, то есть в зоне АТО. Вот мы столкнулись с тем, то есть афганцы наши же ребята, мы столкнулись с тем, что э, слабое обеспечение военных, то есть начиная от обмундирование вооружения и медикаментов вот естественно что мы решили в открытии у нас в организации волонтерскую помощь то есть мы набрали людей которые занимались пошивом подсумков для медикаментов то есть они поставили свои станки совершенно на добровольных условиях, то есть без, без всяких оплат. То есть мы нам приносили ткань, то есть наши девочки шили, значит, эти подсумки, вот, и уже в, в, в разные организации оказывали помощь приносили медикаменты. То есть такие вот э, медикаменты, которые дефицитные, как целокс, там, обезболивающие. Вот мы, мы, их укомплектовывали в эти подсумки и отправляли на передовую. Это 17-я бригада, вот, это 25-я, э, это э, спецподразделение милиции, это бывшие, так сказать, ну, в, в, внутренние войска. То есть мы обеспечивали водой, э, продуктами питания. Э, Днепровская варта провела Такої міроприятия, як концерт по збору днів на 25-ту бригаду для покупки тепловізорів, ми собрали порядка 60 сімдесяти тисяч гривень, которые впоследствии пішли по назначенню. Ветерани війни Афганістану зараз беруть участь у цьому збройному конфлікті. Чи спілкуєтеся ви з вашими побратимами з Росії? Як вони оцінюють події на сході? будем говорить так, насколько люди уже зомбированы там в России вот этими вот телеканалами и пропагандой путиновской, что некоторые ребята просто, ну, мы перестали общаться. Но не все. Есть люди, которые есть, афганцы, которые поддерживают, которые фактически ушли от этой политической точки, которая на сегодняшний день, так будем говорить так, нас столкнула. Вот. Мы продолжаем дальше общаться. Они поддерживают, конечно, но открыто высказываться в поддержку Украины. Там в России мало кто решается. Вот. точно такая же ситуация в Донецке. то есть будем говорить так как и все люди, точно так же и афганцы, они разделились на два лагеря. то есть есть люди которые понимают открыто, видят происходящее, вот, трезво оценивают ситуацию патриоты своей страны, а есть те люди, которые поддались на вот эту вот пропаганду, которые, будем говорить так, за, зашли настолько глубоко, что они фактически, некоторые даже из них воюют на стороне ДНР, вот, есть такие люди. Но мы общаемся, продолжаем дальше общаться, мы стараемся каким-то образом переубеждать, и есть позитивные результаты, то есть многие как бы осознают, что их предали, что их подставили, вот, поэтому общение проходит. Боевики ведутся в густонаселенных районах, и это накладывает Суттєвий відбиток на життя мирного населення, чи допомагає ваша організація людям, людям на цих територіях, і що має зробити держава для тих, хто там зараз перебуває? Ми намагаємося перевозити людей з територій окупованих, хто хоче виїхати, просять допомоги, і ми їх питаємося вивести і определити десь то в ті волонтерські будем говорить так, объединение, которое занимается расселением людей по квартирам. Помимо этого, мы ещё оказываем помощь с вещами. То есть, например, там приносят люди э всевозможные э вещи, то есть там детские, э вот, и мы, естественно, отправляем это всё в эти лагеря беженцев, где они находятся. Війна неминуче закінчиться, і як буде тим людям, які повернуться з цієї війни, які ми проблемами Стыкалися вы и что вы можете порадовать тем хлопцам, которые повернутся? В первую очередь это психологический надлом. Вот. <клышь> Знаете, э, э, здесь у нас э, политики э, на сегодняшний день э, забывают об одной единственной целой вещи, то есть проблеме очень большой. Э, э, тому человеку, который побывал на передовой, который увидел э, смерть своих друзей, Которые стояли и столкнулись э, напрямую э, с теми проблемами в армии, э, которые все-таки существовали и о которых умалчивать просто нельзя. Благодаря только волонтерской помощи армия наша выстроила и нашему духу она выстроила. То есть лишний раз доказав, что мы настоящие э, казаки, вот, э, что мы настоящие украинцы. И вот понимаете, в чем дело? Люди, которые приходят с передовой, они уже не так реагируют на эти все политические агитации, куда их пытаются втянуть. Они это, на это все реагируют уже резко. То есть они не хотят этого слушать. В первую очередь нужно оказывать людям, в первую очередь, это психологическую помощь. То есть они должны, с ними должны работать психологи. Второе, это нужно обязательно прислушиваться к их материальным проблемам. То есть многие же возвращаются инвалидами. И если они столкнутся с тем, что наша власть будет, говорить так, безразлично отнесется к проблемам тех же инвалидов, я думаю, ничего хорошего из этого не выйдет, потому что лишний раз как бы, люди убедятся в том, за, ш, за что они то, что они за Родину воевали, это понятно. Но то, что они хотят увидеть э, отношение к себе нормальное, то есть человеческое, чтобы их слушали, чтобы к ним прислушивались к их нему мнению, чтобы их э, помогали э, э, им в реабилитации. То есть э, это первоочередная задача. Еще с тех времен советских, то есть когда с Афганистаном мы возвращались, вот у, у меня много друзей, которые были инвалидами. Я скажу, насколько эта система не была прогнившая или там неправильная, но все новое ⁇ это хорошее, забытое, старое. В те времена были, естественно, созданы много условий для ветеранов войны. Их отправляли на лечение им давали определенные путевки, им давали там возможность первоочередное устройство на работу. Поэтому э, этих людей нужно слушать, э, им нужно уделять как можно больше внимания вот, и, естественно, оказывать помощь. Дякую за то, что вы нашли час. Спасибо вам. Дуже вам дякую. Дніпропетровські лікарі надали допомогу понад тисячі пораненим бійцям. зони АТО їх доправляють авіацією та автомобілями швидкої допомоги до військового та польового шпиталів, а також лікарень міста. Найбільше навантаження взяла на себе обласна клінічна лікарня імені Мечнікова. Сюди направляють бійців з найтяжчими пораненнями. Почти 700 чоловік пройшло через лікарню Мечнікова за останнє час. 700 бойців. которым была спасена жизнь, которым было восстановлено здоровье. Это благодаря рукам наших лучших хирургов. Многие из них ушли обратно в Донецкую и Луганскую область на фронт. Другие пошли на реабилитацию. Некоторые из них уехали за границу. Но то, что они смогли ощутить в больнице наверняка у них останется на всю жизнь. Все врачи, медсестры с большой теплотой выхаживали наших бойцов. Все воины получали лучшую помощь, которую сегодня можно придумать в нашей стране. Лучший коллектив профессоров, заведующих, врачей высшей категории работали над тем, чтобы потери наших воинов были минимальны. Мы сделали все возможное, чтобы спасти их жизнь и восстановить здоровье. Мы благодарны, что эти ребята в свои 18, 19, 25 лет пошли на фронт и защищали нашу страну. Все раненые, которые поступают в нашу больницу, будут их прийти, получать высочайшую помощь лучших специалистов. Масса моментов, которые еще вчера для нас были непонятны, и за решение никто не взялся. Это оторванные ноги, это разорванные животы, разбитый перекат. Эти люди были спасены в больнице Месси. Сквозные ранения головы. Это мальчик, которого привезли с Мариуполя. Надежника. Мы его спасли, он уже сегодня получает реабилитацию. Во время войны делаем все возможное, чтобы спасти бойцов. Задача – спасти каждого. Получается почти всегда. Я рад, что именно такой коллектив, который присутствует в больнице Мечико, может с этими задачами справляться. Що лишає по собі війна та як живеться людям на території збройного конфлікту, дивіться у наступному сюжеті. У мене немає ніде родичів далеко. От подивися, що робиться, що планує ще, я ж кажу, апрель місяць. все побите, все розбите, жити невозможно, живемо у чужих людей. Оце я приходжу, вправлюся і уходжу до чужих людей, там нужна. дійсності, Не знаю, не знаю взагалі, як жити, а по сусідству подивіться. Оце у нас був совхоз колись мільйонер. Ви подивіться, ні одної хати немає цілої. Всі хати побиті, погорівші, ні магазинів немає, ні хліба купити, ні, ну нічого. Ні на огород піти виростили, а убрати не можемо. Діти теж в роз'їздах потікали, а ми взагалі живемо на війні. Так я це днів п'ять, як тільки йшла, а то ж я постійно це бомбьошка, все, я тут, вдома. Так ми живемо. Хіба це ми живемо, це просто живаємо. Кожен день. Навіть дня немає. Це вчора якось трошки вроді тихіше, і сьогодні поки. А так бомбьки страшні. І ховатися куди? В подвал, ну, махони сюди, подвал, у нас підвал всередині. Воно ж проб'є все. Что они думают и кому это выгодно, просто неизвестно. Умовах підступної війни, до якої наша країна була не готова, надважливу роль відіграє допомога армії з боку волонтерів та місцевих громад, взявши на себе опіку над військом, небайдужі громадяни та органи місцевого самоврядування забезпечують бійців необхідною екіпіровкою, харчуванням, медичними препаратами та обладнанням. Користуючись нагодою, бійці 20-го батальйону територіальної оборони висловлюють вдячність всім, хто допомагає їм у боротьбі. Тож передаємо слово нашим землякам. Я командир взвода 20-го батальона территориальной обороны Украины города Днепропетровска. В данный момент мы находимся на опорном пункте, который занимает мой взвод, это Междумаренко и Александровка. Живется тут, нормально тут живется. Это у нас, в общем, вот это вот наш опорный пункт находится. За нами уже так званая территория Донецкой Народной Республики. Мы находимся в непосредственном контакте с противником подвергаемся их минометным обстрелам, гаубичным обстрелам. Соответственно, с нашей стороны идут минометные гаубичные обстрелы. Ниже, буквально тут метров 150, также продолжается наш опорный пункт. Там уже подходят, враг подходит непосредственно на стрелковый бой, где мы работаем со стрелкового оружия, подствольных гранатометов и так далее. В принципе, нормально. Мы знаем, за что мы тут находимся и для чего. Местное население, как такого местного населения, тут нет. Вы вот видите, если по сторонам посмотрите. Тут разбомбленные как бы, дома вот эти вот тут повыезжало местное население. Местное население находится дальше. Мы как бы особо с ними не контактируем. Потому что тут постоянные у нас как бы обстрелы идут. Ну, местное население не сильно подходит. Показывают каких-то два там непонятных канала с их стороны. И там такой бред показывают. Какие-то украинские каратели стреляют там по школам, назад стреляют в Маринку. То бишь как, мы отсюда сами туда в Маринку стреляем. Ну, в общем, там такой бред показал да люди-то видят, оно уж правду не утаишь, как оно все на самом деле. Кто куда стреляет? Вот если там туда дальше пройти, там, допустим, в Маринке. Ну, видно разрывы града. Прямо в асфальте снаряды торчат, разорвавшиеся. с направления вот до несколько трудовских. В общем, хлопки. Довы пролетело два штуки. Значит, большое спасибо от меня и от взвода всему всем Днепропетровскую, всей Днепропетровской области за оказанную помощь. Помогли с генераторами, приезжают волонтеры, продукты питания, обмундирование и так далее. Так и морально, что они нас не забывают. Большое им спасибо. Здесь препараты для остановки кровотечения. Фольга, термофольга для того, чтобы не завернуть раненого, что морозец, набит. Препараты для... Ну, он фактически действует как обезболивающее и Вот, полностью выключает человека, ну, в любом случае любого боевого, болевого шока. Вот, новые жгуты, удобно упакованные и болезненные, да. Чего, к сожалению, у нас не было до этого момента. Это все волонтеры, это люди, которые нам приезжают, помогают, приводят нам какие-то вещи, там, форму, термобелье, ну, практически все, что могут сделать для бойцов, для армии, все они делают. Вплоть до того, что привезли бронированную машину за 4 там чем-то тысячи из Латвии. Ну, для, она была приспособлена для перевозки денег, но вот, ну, приспособлена для армейских нужд ее. Она сейчас находится на позиции, выводит в секрет ребят. Ребята здесь нормальные, обеспечены, обеспечены как со стороны государства в основном. Вот, так и со стороны волонтеров вот. Днепропетровской области ОДА в том числе людей просто обыкновенных даже не волонтеров постоянно ощущаем бывая в городе постоянно люди здороваются говорят спасибо спасибо днепропетровцам спасибо всем и руководству и просто жителям и детям которые нам конфеты присылают я думаю, что это было бы справедливо и поклониться за то, что мы здесь и в состоянии выполнять боевые задачи, которые нам ставят. Вооруженные силы, командование, которое подчиняется непосредственно руководству АТО. Вот дети прислали Волга мира.

Все, выходи по нашим этим самым. вот. по нашим. Как раз на город. Ну, вы говорите перемирие. Видите, как он их Это перемирие, только синие гнямы наблюдали. Так они же как делают еще, выезжают, бьют по городу, а потом такие заезжают и говорят, а это ж по нам били. артиллерии реактивной. Эти рисунки с нами прошли очень много. Мы их храним. Рисунки рога Вот они сейчас работают на, на, в районе текстильщика и трудовских. То есть оттуда стреляют, оттуда стреляют, но ну, есть точки, откуда они стрелять могут. А это фермеры, которые тоже рискуя своей жизнью, убирают поля сейчас. Неизвестно, они заминированы или нет, но они, скажем так, бесстрашные. На этом я з вами прощаюся і бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.